السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Сегодня я также расскажу о сподвижниках, участвовавших в битве при Бадре. Имя первого из сподвижников – Хазрат Амир бин Сальма, да будет доволен им Аллах. Он принадлежал к племени Балла. Это племя было ветвью древнего клана Казаа, и они жили в Йемене. И из-за принадлежности к этому племени его также называли Амир бин Сальма Балви. Он был союзником ансаров, и ему посчастливилось участвовать в битвах при Бадре и при Ухуде. Следующий сподвижник – это Хазрат Абдуллах бин Сурака, да будет доволен им Аллах. Он принадлежал к племени курайшитов Бану Ади, которому также принадлежал Умар бин Хаттаб, да будет доволен им Аллах. Он и Хазрат Умар бин Хаттаб, да будет доволен им Аллах, имели общего предка в пятом поколении по имени Рейха. И он также имел общего предка со святым пророком. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в 10-м поколении по имени Кааба. Его отца звали Сурака бин Мутамир, и его мать звали Ама бинте Абдуллах. Его сестру звали Зайнаб, а брата Амр бин Сурака. Его жену звали Хамима бинте Харис. Его сына звали Абдуллах. Большинство из историков написали, что он участвовал в битве при Бадре. Но некоторые считают, что он не участвовал в битве при Бадре, а участвовал в битве при Ухуде и в последующих битвах. Одним словом, по мнению большинства историков, Хазрату Абдуллаху бин Сурака и его брату Амру бин Сурака посчастливилось участвовать в битве при Бадре. И у него также были дети Амр, Усман бин Абдуллах Зайд и Аюб бин Абдуррахман. Хазрат Абдуллах бин Абу-Бакр передает, что Абдуллах бин Сурака переселился в Медину вместе со своим братом Амр бин Сурака. И они оба
остановились в доме Хазрата Рафаа бин Абдул Мунзара. Он умер в 35-м году по хиджре, в период халифата Хазрата Усмана, да будет доволен им Аллах. Хазрат Абдуллах бин Сурака, да будет доволен им Аллах, передает, что святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Обязательно принимайте пищу в сухур, утренний прием пищи в месяц поста Рамазан, даже если это будет глоток воды». Хузур разъясняет, то есть в месяц Рамазан надо обязательно принять какую-то пищу в сухур. Имя следующего сподвижника — Хазрат Малик бин Абу Хаули, да будет доволен им Аллах. Он был из племени Бану Аджал, которое состояло в союзе с племенем Бану Ади бин Кааб. Его отец имел кунью Абу Хаули. Его также называли Амр бин Сухайр и Билал. Когда Хазрат Умар, будет доволен им Аллах, переселился в Медину, то кроме родственников Хазрата Умара, вместе с ними переселились также Хазрат Малик и его брат Хазрат Хаули. Хазрат Малик также участвовал в битве при Бадре вместе со своим братом Хазратом Хаули. Есть также повествование о том, что Хазрат Хаули участвовал в битве при Бадре с двумя своими братьями, Хазратом Билалом, то есть Хазратом Маликом и Хазратом Абдуллахом. Хазрат Малик бин Абу Хаули умер в период халифата Хазрата Усмана, да будет доволен им Аллах. Имя следующего сподвижника — Хазрат Валид бин Абдуллах, да будет доволен им Аллах. Его отца звали Абдуллах бин Абде Манаф, он был из племени Бану Тамим. Хазрат Вакид был союзником Хатаба бин Нуфайла, и, согласно другим повествованиям, он был союзником племени курайшитов Бану Ади бин Кааб. Он принял ислам в результате проповедования Хазрата Абу Бакра Сиддика, да будет доволен им Аллах. Хазрат Вакид принял ислам еще до того, как мусульмане стали собираться в Даре Аркам. Некоторое время назад я уже рассказывал о Даре Аркам. Сейчас я кратко напомню о нем. Святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, думал о том, что в Мекке для мусульман надо создать центр, где бы они могли собираться для совершения намаза и проведения своих мероприятий, и чтобы люди без каких-либо препятствий могли обращаться к святому пророку, мир ему и благословение Аллаха, с вопросами для духовного воспитания, и чтобы можно было проповедовать ислам. Для этих целей нужен был дом в качестве центра мусульман. И святому пророку, мир ему и благословение Аллаха, понравился дом, который предложил один новообращенный мусульманин по имени Аркам бин Аби Аркам, и который находился у подножия горы Сафа. Мусульмане стали собираться в этом доме, вместе молились, и в этот дом также приходили люди, ищущие истину. И святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, проповедовал им ислам в этом доме. И по этой причине этот дом занимает в истории ислама важное место, и он также называется Домом Ислама. Святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, проповедовал ислам в Даре Аркам. Святой пророк назначил его центром ислама в 4 году своей пророческой миссии, и до конца 6-го года своей пророческой миссии он проповедовал в этом доме ислам и проводил в нем воспитательные программы. Историки пишут, что последним человеком, который принял ислам в Даре Аркам, был Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах. И после принятия ислама Хазратом Умаром, да будет доволен им Аллах, мусульмане почувствовали большую поддержку, и они вышли из Дари Аркама
и начали открыто проповедовать ислам. Когда Хазрат Умар переселился в Медину, то вместе с членами семьи Хазрата Умара также переселился и Хазрат Вакид, и он остановился в Медине в доме Хазрата Рафаа бин Абдул Мунзара. И после этого святой пророк сделал побратимами Хазрата Вакида и Хазрата Бишра бин Бара. Хазрат Вакид участвовал в битвах при Бадре, при Ухуде, в битве Урва и во всех последующих битвах вместе со святым пророком, мир ему и благословение Аллаха. Когда святой пророк отправил отряд сподвижников во главе Хазратом Абдуллах бин Джахшем, то Хазрат Вахид тоже был в этом отряде. В этой битве Хазрат Вакид убил одного из неверных по имени Амр бин Хазрами. Он был первым человеком из неверных, который был убит, а Хазрат Вакид был первым мусульманином, убившим неверного. О подробностях этой битвы я уже рассказывал, когда рассказывал о Хазрате Абдуллахе бин Джахши, да будет доволен им Аллах. Хазрат Вакид умер в начале халифата Хазрата Умара, да будет доволен им Аллах. Имя следующего сподвижника – Хазрат Наср бин Харис, да будет доволен им Аллах. Он был из племени Аусар, из рода Бану Абд бин Разак. Его также называли Намир бин Харис. У него была кунья Абу Харис. Его отца звали Харис бин Абд. Его мать звали Сауды бинте Сават. Он участвовал в битве при Бадре, и его отец был сподвижником святого пророка, мир ему и благословение Аллаха. Он обрел мученическую смерть в битве при Кадисии. Кадисия находилась в Иране, а сегодня она на территории Ирака. Она находилась на расстоянии 45 миль от Куфы. В 14 году по хиджре, период халифата Хазрата Умара, да будет доволен им Аллах, мусульмане одержали решающую победу над персидской армией в Кадисии. Имя следующего сподвижника – Хазрат Малик бин Амр, да будет доволен им Аллах. Он был из племени Бану Сулайм, из рода Бану Хиджр. Они были союзниками племени Бану Абд Шамс. Его отца звали Амр бин Самид. Он участвовал в битве при Бадре вместе с двумя своими братьями, Хазратом Сакф бин Амром и Хазратом Мадладж бин Амром. Он участвовал также при Ухуде и во всех последующих битвах вместе со святым пророком, мир ему и благословение Аллаха. Он обрел мученическую смерть на 12 году по хиджре в битве при Ямаме. Следующий сподвижник – Хазрат Номан бин Аср, да будет доволен им Аллах. Он был из числа ансаров из племени Балла, которое было союзником племени Бану Муавия. Его также назвали Лакид бин Аср и Номан бин Бальви. Он участвовал в присяге при Акабе, битве при Бадре и во всех последующих битвах вместе со святым пророком, мир ему и благословение Аллаха. Он стал мучеником в битве при Ямаме. Согласно некоторым историкам, он стал мучеником, когда после смерти святого пророка, мир ему и благословение Аллаха, мусульмане воевали с вероотступниками, и его убил человек имени Номан. Следующий сподвижник – Хазрат Авим бин Саида, да будет доволен им Аллах. Он был из ветви племени Аус, Бану Амр бин Ауф, и принимал участие в первой и второй присяге при Акабе. В книге Сират Хатам ан-Набиин «Жизнь печати пророков» написано: перед первой присягой при Акабе группа ансаров уверовала в святого пророка, мир ему и благословение Аллаха, и приняла ислам. Эта группа состояла из 6 человек, или, согласно некоторым повествованиям, из 8 человек. Хазрат Авим бин Сида был одним из них. Согласно исторической книге Табкатуль Кубра, святой пророк, мир ему и благословение Аллаха,
сделал побратимами Хазрата Авима бин Саида и Хазрата Умара, да доволен им Аллах. А согласно другим повествованиям, он сделал побратимами его и Хазрата Хатиба бин Аби Бальта. Хазрат Абдуллах бин Зубайр передает, что он слышал, что святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, сказал: каким благородным рабом Аллаха является Авим бин Саида, и он также является настоящим воином. В одном повествовании говорится, что когда был ниспослан аят, в ней мужи, которые любят очищаться от грехов, и Аллах любит очищающихся, то святой пророк сказал: каким благородным рабом Аллаха является Авим бин Саида. Хазрат Авим бин Саида участвовал в битвах при Бадре, при Ухуде, в битве Урва и во всех последующих битвах вместе со святым пророком, мир и благословение Аллаха. Асим бин Сувайд передал, что дочь Хазрата Авима бин Саида по имени Убайда передала, что она слышала, что когда Хазрат Умар бин Хаттаб, да будет доволен им Аллах, стоял рядом с могилой Хазрата Авима бин Саида, он сказал: никто в мире не может сказать, что он является лучше, чем Авим бин Саида. Он был преданный последователем святого пророка, мир ему и благословение Аллаха. В исторических источниках говорится, что в доисламское время отец Хариса по имени Сувайд убил отца Хазрата Муджаззара по имени Зияд. После этого в один из дней Хазрат Муджазир захватил Сувайда, который убил его отца, и убил его. Оба эти события произошли до ислама, и они стали причиной известной войны Буаса между племенами Аус и Хазрадж. После переселения святого пророка, мир ему и благословение Аллаха, в Медину, сыновья этих двух людей, то есть Харис бин Сувайд и Муджазар бин Зияд, стали мусульманами, и они оба участвовали в битве при Бадре. Я не знаю, насколько достоверным является следующее повествование о том, что Хазрат Харис бин Сувайд даже после принятия ислама всегда искал возможность убить убийцу своего отца, то есть Хазрата Муджазара, но не смог найти такой возможности. В битве при Ухуде, когда верующие вернулись и напали на мусульман, Хазрат Харис бин Сувайд напал на Хазрата Муджазара и убил его. А согласно другим преданиям, Харис бин Сувайд убил также Хазрата Кайса бин Зайда. Когда святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, возвращался с битвы Хамра-уль-Асад, то Хазрат Джибраил, мир ему, пришел к святому пророку, мир ему и благословение Аллаха, сообщил ему о том, что Арис бин Сувайд коварно убил Хазрата Муджазара бин Зияда, и сейчас он находится в местности Куба. И он сказал святому пророку, что он должен казнить Хариса бин Сувайда в качестве возмездия за его убийство Хазрата Муджазара бин Зияда. Святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, сразу же послушался его и приехал в Куба, хотя обычно в это время года, когда была сильная жара, он не приезжал туда. Когда святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, пришел туда, вокруг него собрались местные ансары, и туда также пришел Харис бин Сувайд, завернувшийся в 2 желтых покрывала. Хазрат Уваймар бин Саида по приказу святого пророка, мир ему и благословение Аллаха, казнил Хариса бин Сувайда у двери мечети Куба. В Сират Халабия имя этого сподвижника, то есть Авима бин Саида, записано как Уваймар. А в Ибн Саад и других исторических книгах его имя записано как Авим бин Саида.
Но согласно другим повествованиям, святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, приказал казнить Хариса бин Сувайда не Авиму бин Сайду, а Хазрату Усману. Есть еще одно повествование о том, что Харис бин Сувайд сказал: «Клянусь Аллахом, я убил Муджазара не из-за того, что я не верю в ислам или я сомневаюсь в истинности ислама. На самом деле, сатана ввел меня в заблуждение и вызвал во мне ложное чувство мести. Но теперь я раскаиваюсь в содеянном перед Аллахом и его пророком, мир ему и благословение Аллаха. Я готов заплатить компенсацию, держать пост 2 месяца подряд и освободить одного раба». Но святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, не принял его извинений и наказал его смертной казнью. Согласно преданию Абу Умара в Сират Халабия, говорится о том, что Хазрат Авим умер при жизни святого пророка, но есть также и другие повествования, в котором говорится о том, что он умер в период халифата Хазрата Умара в возрасте 65 или 66 лет. Имя следующего сподвижника – Хазрат Номан бин Сана, да будет доволен им Аллах. Он был из числа ансаров из племени Хадж, из рода Бану Номан. Ибн Хишам написал, что он был освобожденным рабом Бану Номана. Ибн Саад написал, что он был освобожденным рабом Бану Убайд бин Аби. Он участвовал в битвах при Бадре и при Ухуде. Следующий сподвижник – Хазрат Антара Маула Салим, да будет доволен им Аллах. Он был освобожденным рабом Хазрата Салим бин Амр. Его также звали Хазрат Антара Сальма Заквани. Он был союзником одного из племен ансаров, Бану Савад бин Гадам. Он участвовал в битвах при Бадре и при Ухуде, и в этой битве он обрел мученическую смерть. Его убил Науфил бин Муавия Дали. Согласно другим повествованиям, он погиб в битве при Сифине во время халифата Хазрата Али, да будет доволен им Аллах, в 37 году по хиджре. Следующий сподвижник – Хазрат Номан бин Абде Амр, да будет доволен им Аллах. Он был из племени Бану Динар бин Наджар, которое было ветвью племени ансаров Хазрадж. Его отца звали Абде Амр бин Масуд, и мать звали Сумайра бин Текайс. Он участвовал в битвах при Бадре и при Ухуде. В битве при Бадре также участвовал его брат Хазрат Захаак бин Абде Амр. Он стал мучеником в битве при Ухуде. У него был еще один брат по имени Кудба, и ему также посчастливилось стать сподвижником святого пророка, мир ему и благословение Аллаха. Он стал мучеником в битве у колодца Мауна. Мухаммад бин Саад бин Аби Вакас передал, что святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, проходил мимо одной женщины из племени Бану Динар, муж, брат и отец которой стали мучениками в битве при Ухуде, когда люди стали выражать ей свои соболезнования, но она спросила: «Как святой пророк, мир ему и благословение Аллаха?» Люди ответили ей, что святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, жив и здоров. Хвала Аллаху. Она сказала: «Дайте мне посмотреть на него, я хочу его увидеть». И люди указали ей на святого пророка, мир ему и благословение Аллаха, чтобы она посмотрела на него. Когда она увидела святого пророка, мир ему и благословение Аллаха, она сказала: «Когда святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, жив и здоров, то все остальные проблемы становятся неважными.
Есть еще одно повествование, в котором Хазрат Анас бин Малик, да будет доволен им Аллах, передает. Во время битвы при Ухуде, когда в Медине распространились слухи о том, что святого пророка, мир ему и благословение Аллаха, упаси Аллах, убили, то в Медине было спокойно. И в это время одна женщина из числа ансаров в состоянии большого беспокойства вышла на улицу и увидела мертвые тела своих близких, своего брата, своего сына и своего мужа. Передатчик говорит, я не знаю, кого она увидела первым, но когда она подошла к последнему из них, то она спросила, кто они? Люди ответили, этот брат, твой муж и твой сын. После этого она спросила, как святой пророк, мир ему и благословение Аллаха. Люди сказали, он вернулся живым и здоровым. Затем пришла к святому пророку и, взявшись за полу его одежды, она сказала, «О пророк Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, да станут мои родители жертвой за вас, когда вы живы и здоровы, то у меня нет повода для печали». Согласно одним повествованиям, имя этой женщины, которая была мамой сподвижника Номана бин Абде Амир, было Сумайра бинте Кайс. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, упомянув об этом событии в одном месте, сказал, примеры совершенной храбрости в мирских людях мы можем увидеть у одного из миллионов, а у сподвижников святого пророка, мир ему и благословение Аллаха, таких примеров очень много, в то время как их количество было лишь несколько тысяч человек. Каким великим примером мужества является пример этой женщины, о котором я рассказал несколько раз. Но этот пример достоин того, чтобы о нем рассказывали на каждом собрании и сохраняли память о нем. Некоторые события являются настолько прекрасными, что они никогда не устаревают, даже если о них рассказывают много раз. Таким же событием является и то событие, в котором одна женщина услышала, что в битве при Ухуде святой пророк стал мучеником. Она вышла на улицу в состоянии большого спокойствия вместе с другими женщинами Медины, и когда она увидела первого наездника, который вернулся с битвы при Ухуде, она спросила его, «Как святой пророк?» Он сказал ей, «Твой муж погиб». Она сказала, «Я спрашиваю у тебя о святом пророке, а ты говоришь мне о моем муже». Он сказал ей, «Твой отец тоже погиб». Она сказала, «Я спрашиваю у тебя о святом пророке, а ты говоришь мне о моем отце». Он сказал, «Оба твоих брата тоже погибли». Она сказала, «Почему ты мне говоришь о моих родственниках, когда я тебя спрашиваю у тебя о святом пророке, мир ему и благословение Аллаха?» Этот сподвижник знал, что святой пророк жив и здоров, и поэтому он думал, что для этой женщины самое главное – это весть о ее близких. Но для этой женщины самым дорогим являлся святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, и поэтому каждый раз его ответы вызывали в ней раздражение. И она говорила, «Почему ты не отвечаешь на мой вопрос о святом пророке?» Когда ей сказали, что святой пророк жив и здоров, то она сказала, «Когда святой пророк жив и здоров, то для меня нет повода для печали». Эта сподвижница, Сумайра бинте Кайс, не только не имела в своем сердце даже скрытую печаль, но была очень рада, когда увидела святого пророка, мир ему и благословение Аллаха. В отличие от той женщины, о которой рассказал Хазрат обетованный реформатор, которая скрывала в своем сердце скорбь от постигшего ее горя, но не показывала ее людям. В мировой истории таких примеров найти невозможно. Теперь скажите, в отношении каких еще людей могли быть использованы слова «Среди них есть тот, кто уже исполнил обет свой».
Хазрат Обетованный Реформатор далее написал: «Когда я читаю о примере той женщины, то ощущаю в себе большое уважение к ней из-за того, что она оставила такой прекрасный пример любви к святому пророку, мир ему и благословение Аллаха». В другом месте Хазрат Обетованный Реформатор сказал: «Посмотрите на это состояние любви этой женщины к святому пророку. Люди сообщали ей о гибели ее близких одного за другим, отца, мужа и брата, но она каждый раз спрашивала только о святом пророке, мир ему и благословение Аллаха. Эта женщина поистине любила святого пророка». Затем в другом месте Хазрат Обетованный Реформатор говорит: «Теперь представьте себе это состояние, ведь каждый из вас потерял кого-то из близких, своего отца, маму, брата или сестру. Каким является состояние человека в это время? Какая печаль охватывает в это время дом, и человек думает в это время только об этом человеке и ни о чем другом. Но святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, создал в сердцах своих сподвижников такую любовь к себе, что для них не было его более дорогого, чем святой пророк. И это было по причине того, что святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, был самым любимым Аллахом. Они любили святого пророка, мир ему и благословение Аллаха, не из-за того, что он был Мухаммадом, а по той причине, что он был посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Эти люди были влюблены в Аллаха, и поскольку Аллах любил святого пророка, мир ему и благословение Аллаха, то по этой причине сподвижники любили святого пророка, мир ему и благословение Аллаха. И не только мужчины, но и женщины тоже проявляли любовь к святому пророку, мир ему и благословение Аллаха. Затем Хазрат Обетованный Реформатор сказал относительно события, произошедшего с этой женщиной: «Это была та любовь, которую Всевышний Аллах создал в их сердцах к святому пророку. Но, несмотря на эту любовь, они отдавали предпочтение Всевышнему Аллаху перед всем другим. И это была вера в единство Бога, с помощью которого они одержали победу над миром. По сравнению с Аллахом, они не придавали такого значения никому, ни родителям, ни братьям, ни сестрам, ни женам, ни мужьям. У них была только одна цель, чтобы их владыка был доволен ими. И по этой причине Всевышний Аллах сказал о таких людях: доволен ими Аллах. Они отдали предпочтение Аллаху перед всем другим, и в результате Аллах отдал им предпочтение перед всеми. Но затем состояние мусульман изменилось, и сегодня, если они и имеют отношения с Аллахом, то эти отношения только посредством разума. Хузур поясняет, то есть они помнят о том, что они верят в Аллаха и в единобожие, но они не верят в это всем сердцем и душой. Далее Хазрат Обетованный Реформатор сказал: когда перед ними упоминается о святом пророке, мир ему и благословение Аллаха, то в их сердцах задеваются струны любви к святому пророку, и также задеваются струны любви, когда упоминаются родственники святого пророка. Будь ли это сунниты или шииты, все они становятся эмоциональными, когда упоминаются потомки святого пророка. Но когда упоминается Всевышний Аллах, то струны их любви не задеваются, хотя они должны понимать, что великая милость в виде святого пророка, мир ему и благословение Аллаха, дарована нам Всевышним Аллахом. Так что имя Всевышнего Аллаха
и любовь к Нему должны вызвать в нас особое состояние, потому что истинное развитие обретается только с помощью любви ко Всевышнему Аллаху, и если есть твердая вера в единобожие. Это и является теми основными принципами, о которых всегда должен помнить каждый из нас. Дай Аллах нам возможность обрести правильное понимание сути любви к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. А теперь я расскажу о некоторых умерших и затем прочитаю их заупокойную молитву джаназу. Первый покойный – это уважаемый Маудуд Ахмад Сахиб. Он был амиром общины Карачи и был сыном уважаемого Наваб Масуд Ахмад хан Сахиба. Он умер 14 июля в возрасте 78 лет. Инна лилляхи ва инна иляйхи рун. Он родился 12 апреля 1941 года в Кадияне в семье уважаемого Масуд Ахмад хана и Сахибзади Тайябы Сиддики. Он был внуком Хазрат Наваб Мубарака Бигам Сахиб и Хазрат Наваб Мухаммад Али хан Сахиба. Он также был внуком по материнской линии Хазрата доктора Мир Мухаммад Исмаил Сахиба. Он получил диплом юриста Пенджабского университета и затем работал юристом вместе с Хазратом шейх Мухаммад Ахмад Сахиб Махсар Сахибом. Потом он уехал в Даку и работал в одной крупной юридической компании. Он проработал в ней 52 года и даже стал старшим партнером этой компании. Считался одним из лучших корпоративных адвокатов Пакистана. Он был экспертом по международным, коммерческим, банковским и корпоративным законам. И он был широко известным специалистом в своей области. Он также участвовал в создании некоторых корпоративных законов Пакистана. Много раз крупные компании предлагали ему возглавить их, но он каждый раз отказывал и говорил, что когда человек работает на таких местах, то его часто обвиняют в коррупции. Даже если человек сам ничего плохого не совершает, то из-за других людей он становится виноватым, и это может стать причиной позора для общины, и поэтому я не могу этого сделать. Он оставил свою жену и 2 детей, 1 дочь и 1 сына. Его сын тоже адвокат, дочь живет со своим мужем в Канаде. Его зять является сыном внучки уважаемого Сахибзада Мирза Мубарак Ахмад Сахиба. Махмуд Ахмад хан Сахиба назначили амиром общины Карачи в 1996 году. До этого он служил в общине в качестве заместителя секретаря общины Карачи и секретарем по внешним связям. Он служил в общине в качестве директора Фазли Умар Фаундейшн и директора Тахир Фаундейшн. В 1974 году, когда для общины было трудное время, он поддерживал хорошие отношения со средствами массовой информации. Его супруга Амаи Ульму Сахиба является дочерью Малика Умар Али Сахиба. Ее мама Саида Бигам Сахиба была дочерью Хазрата Мир Мухаммад Исхак Сахиба. Его жена рассказывает о нем, что он был очень простым, добрым, смиренным и мягким человеком. С кем бы он ни имел дело, все говорят, что он относился к ним так, словно уже давно знаком с ними. Она рассказывала: «Я не могу сказать, что видела в нем какие-то недостатки мужа или отца. Он был идеальным мужем, отцом и человеком, и он оказывал положительное влияние на всех людей». Его сын Мамун Ахмад хан Сахиб пишет: «Он был идеальным отцом, и он с самого раннего детства приучал нас к утренней молитве и всегда брал нас на утреннюю молитву. Он увещевал нас уважать старших и служить им. На меня и сестру его личность оказала очень большое влияние. Его регулярность в молитве и финансовые пожертвования были одним из лучших примеров. Когда мы приезжали в Рабву, он возил нас на кладбище Бахишти Макбара и рассказывал нам о сподвижниках Хазрата Обетованного Мессии мир ему и других богобоязненных людях общины. Он был очень смиренным и щедрым человеком и встречал бедных людей с большим уважением.
И он не встречался с большими людьми с намерением получить повышение в должности, а всегда встречался с ними на основании взаимного уважения. Его супруга рассказывает: «Я всегда шутила с ним, говорила, когда вы встречаетесь с обычными людьми, то ведете себя с ними хорошо, но когда вы встречаетесь с большими людьми, то становитесь очень серьезным. Вам, наверное, мешает ваше звание Наваба». Он приложил много усилий для освобождения и помощи заключенных общины в Синде. И он также помогал семьям мучеников общины. Его супруга рассказала, что когда он ездил в командировки, то он брал меня с собой, проявлял большую заботу о семьях мучеников и дарил им подарки. Он был очень гостеприимным человеком. Об этом мне написали все, кто знали его. Далее его супруга написала: «Иногда за 10 минут до приезда гостей он звонил и говорил мне: приготовь еду для стольких-то человек». И он сразу отключал телефон, чтобы у меня не было отговорок. Он безгранично уважал, любил и искренне относился к халифу общины. Его сын рассказал: мне, сестре и другим детям он говорил, что минимально раз в неделю пишите письма халифу времени и рассказывайте ему о своих проблемах и развивайте отношения с ним. 2 года назад он заболел раком, прошел курс лечения и, по милости Аллаха, исцелился. И он мне тоже написал о том, что лечение пошло на пользу, и он уже начал ходить в офис и уже делает половину той работы, которую делал до болезни. Но несколько дней назад он заболел, и у него случился сердечный приступ, в результате которого он скончался. Врачи, которые лечили его от рака, рассказали: когда он лечился у нас, он произвел на нас большое впечатление. Он прошел курс лечения с большим терпением и мужеством, и при общении с ним мы узнали, что он был большим ученым. Его сын рассказал: когда мы приходили к врачу на осмотр, то врачи стояли из-за уважения к нему. Один молодой человек Неахмади сказал: его нравственность и наставления оказали большое влияние на мою жизнь. Затем его супруга рассказала: он регулярно совершал финансовые пожертвования. Это было его особым качеством. У него были очень хорошие доходы, и он был очень состоятельным человеком. Его супруга рассказала: я никогда не смела спрашивать его о его доходах, но когда я случайно увидела его пожертвования в списке жертвователей, то догадалась, какими были его доходы. Был большой список покойных, за которых он совершал финансовые пожертвования. Он говорил: уменьшайте домашние расходы и больше жертвуйте ради общины. Я иногда думала, что он именно для этой цели зарабатывает больше, чтобы больше жертвовать ради общины. Он ненавидел жалобы, и все люди, знавшие его, говорят об этом, и я тоже являюсь свидетелем этого. Никогда не слышал, чтобы он говорил что-то против другого человека. Его супруга рассказала: он также ненавидел сплетни с целью поссорить людей. Одно из его увещеваний состояло в следующем: никогда не надейтесь на других людей. То, что хотите сделать, делайте своими силами, чтобы в будущем не было жалоб против кого-то. Отставной майор Башир Тарик Сахиб, когда он, вероятно, был заместителем амира, рассказал: однажды я ему сказал: вы ведете себя очень мягко, иногда надо проявлять строгость. Он сказал: как я могу строго относиться к волонтеру, который жертвует своим временем? Так что он со всеми работал с большой добротой. И об этом мне также написали главы молодежных организаций. Когда члены молодежной организации по приказу центра охраняли его, он проявлял заботу об этих молодых людях и просил сообщать ему о том, как они добрались домой ночью. И если у кого-то не было машины, то он давал им свою машину, чтобы они могли свободно добраться домой. Его дочь пишет: с детства он установил в нас веру Аллаха и сам показал нам прекрасный пример искреннего отношения, послушания и повинования халифу времени.
и он увещевал нас об этом. Он регулярно смотрел все ежегодные собрания общины. Недавно он смотрел прямую трансляцию с Джалсы Салана общины в США, и мне он ежедневно говорил: «Ты тоже смотри». Когда одновременно проходила Джалса Салана в Германии и в Канаде, то он тоже слышал все программы Джалсы. Он регулярно слушал все проповеди. Он очень серьезно относился к месяцу Рамазан, и в Рамазане не планировал никаких поездок, чтобы провести этот месяц с полным уважением к нему. В этом есть пример для многих людей, которые из-за какой-то мелочи находят отговорки, чтобы совершать путешествие в Рамазан и таким образом пропускают посты. Саед Хусайн Ахмад, бывший миссионер в Карачи, рассказал: в различных собраниях, когда мы выражали свои мнения относительно какой-то проблемы, он всегда говорил: «Это дело Аллаха, мы должны только стараться. Он сам позаботится об этом». Он всегда вставал при встрече с любым человеком, очень внимательно вникал в проблемы людей и решал их соответствующим образом. Он всегда помогал сиротам, вдовам и бедным людям по своим возможностям. И несмотря на финансовые ограничения в бюджете общины, он всегда находил возможность помогать этим людям. Одна женщина по имени Марьям Самар Сахиба сказала, что он не только был отцом своих детей, но и добрым отцом для всей общины Карачи, и он всегда разделял с людьми их радости и печали. Он всегда беспокоился о других людях, был очень смиренным и умным человеком. Однажды на одном мероприятии в Карачи его имя написали как Наваб Маудуд Ахмад Хан, и он своей ручкой вычеркнул слово «Наваб». Выполняющий обязанности амира Карачи в настоящее время и заместитель амира Курайши Махмуд Сахиб написал о нем. В то время как он был амиром общины, он наставлял членов общины как благородный и добрый отец, и все люди очень любили и уважали его. Он был очень терпеливым и сдержанным человеком. Он был очень смиренным, и это была главная черта его личности. Люди, которые приходили на встречу с ним, какими бы они ни были, старше его или младше, богатые или бедные, образованные или необразованные, он всех встречал с любовью, внимательно выслушивал их проблемы и давал им советы. Каким бы большим или маленьким ни был человек, он всех встречал, встав со своего места. Он ежедневно по несколько часов работал в офисе общины. После работы он сразу приезжал в свой офис и работал до 10 часов вечера. Он очень старался призывать молодых людей общины, чтобы они получали хорошее образование. В качестве амира он имел личные отношения с каждым секретарем и президентом местной общины и помогал их работе. Президент организации Ансар-Аллах сказал, что очень беспокоился об уровне образования и воспитания общины. Однажды, когда я был в Карачи и там проходили курсы по воспитанию людей, занимающих должность общины, он подошел ко мне и сказал мне: «Вы приехали в Карачи, чтобы провести этот воспитательный курс». И он с большой болью сказал мне: «Сегодня на утренней молитве фаджр в мечети было только 3 Ансаруллах, в то время как недалеко от мечети есть несколько домов Ахмади, и у них у всех есть машины, и они могут без проблем приехать в мечеть». Затем он сказал: «В этом мероприятии принимают участие все должностные лица общины, и вы объясните им, что в первую очередь должны создать благородные и благодетельные изменения в себе, и они должны больше обращать внимание на поклонение Аллаху, и затем надо беспокоиться о воспитании и образовании своих потомков и молодого поколения». Когда он это говорил, в голосе была особая боль. Затем одна женщина пишет: «Мы ездили в Кадиян, в Индию, на Джалсу Салана, и у каждого из нас были какие-то наличные деньги. Община сначала разрешила взять с собой наличные деньги, но потом запретила. Сотрудник миграционной полиции Индии всем раздал анкеты, в которых надо было указать, что у нас нет с собой наличных денег. И этот сотрудник сказал, что если вы по ошибке взяли с собой наличные деньги, то не указывайте это в анкете. Но Амир Сахиб указал все наличные деньги, которые у него с собой были, и это были не маленькие деньги – 25-30 тысяч рупий. Этот сотрудник миграционной службы еще раз сказал ему: «Не указывайте это в анкете, по противном случае, по закону,
мы вынуждены будем забрать у вас эти деньги. Но Амир Сахиб написал это и с радостью отдал им эти деньги, но не позволил себе написать неправду. Он всегда с большим вниманием относился к молодым людям, которые выполняли свои обязанности, и благодарил их. Имтияз Хусайн Шахид Сахиб, который являлся амиром района Дрикруат Карачи, пишет: если коротко сказать о его личности и о его чертах, то главное, что в нем было, это смиренность, любовь к фату и уважение к системе общины. Затем он пишет: в 2016 году в Карачи было положено начало системе районных амиров, и я был назначен районным амиром. Когда я пришел к Амир Сахибу и сказал, что это является огромной ответственностью, которая была на меня возложена, он сказал в ответ на это: несомненно, это большая ответственность, но всегда помните, что каждый раз, когда вы сталкиваетесь с проблемой, то пишите письмо халифу времени, и для этого Аллах оказывает свою милость. И он сказал, что он тоже так поступает. Поэтому он с большой регулярностью перед каждой пятничной молитвой писал мне письма и рассказывал мне обо всех мероприятиях общины Карачи и о каком-либо особенном случае всегда просил молиться, особенно в конце финансового года. Глава молодежной организации общины Карачи Биляль Хайдар Типу сказал: у Амир Сахиба была особая связь с сурой Аль-Муминун. Когда проводилось какое-то мероприятие, то он говорил мне: выбирайте для тилавата, декламирования священного Корана, аяты из суры Аль-Муминун, и затем с любовью увещевал нас размышлять, особенно над начальной частью этой суры. И действительно, сейчас я думаю, что он всегда оберегал пятикратные молитвы и избегал всего дурного, и всегда устанавливал для нас свой личный пример того, как преуспевает верующий. И второе увещевание, которое он мне дал, позвав меня к себе, состояло в следующем. Жизненно важный урок, который я получил в своей жизни, состоит в том, что надо еженедельно писать письма халифу времени. И он с большой любовью объяснил мне, что он до сих пор получает от этого пользу. Он действительно очень послушен халифу времени и очень уважал его. Однажды в семье обетованного Мессии мир ему состоялось одно мероприятие, и я узнал, что на этом мероприятии произошли такие вещи, о которых я ему написал. Вы тоже присутствовали на этом мероприятии, и для меня было неожиданным, что в вашем присутствии такое могло случиться. В ответ он написал мне письмо, в котором сначала попросил прощения, и затем написал: «Я рад, что мы не являемся полностью свободными, и у нас есть наставник, который обращает наше внимание на правильные вещи и воспитывает нас». И затем он поблагодарил меня. В родственных отношениях он был старше меня, и до того, как я стал халифом, я очень уважал его. Но после этого он проявил большое смирение, и даже еще тогда, когда четвертый халиф обетованного Мессии назначил меня назире Аллах, он с большой смиренностью во всем слушался меня и проявлял большое уважение. Он был преданным мне и проявлял большое почтение. Да простит Всевышний Аллах его грехи и проявит к нему свое милосердие, и да возвысит Всевышний Аллах его степени в раю, и дай Аллах, чтобы его дети продолжали его благие дела. Вторая джаназа будет прочитана по халифу Абдул-Азиз Сахибу. Он был заместителем амира Канады. И он скончался 9 июля по причине сердечного приступа в возрасте 84 лет. Инна лиляхи ва инна иляйхи роджун. Он был из штата Джамму и Кашмир, Индия, из известной семьи халифа. Его отец, халифа Абдур-Рахим Сахиб, дедушка халифа Нуруддин Сахиб Джамуни Сахиб и дедушка по материнской линии, Хазрат Умар Бахш Сахиб,
Они все трое были сподвижниками обетованного Мессии мир ему. Его дедушке посчастливилось найти молитву Хазрата Исы мир ему в Кашмире, в Шринагаре, в Махале Хан-Яр. И Хазрат обетованный Мессия мир ему упомянул об этом в своей книге несколько раз. Он был одним из первых членов общины Канады. Он эмигрировал в Канаду в 1967 году. По профессии он был юристом, и, приехав в Канаду, он открыл свою юридическую фирму. Он всегда помогал общине во всех юридических вопросах. Он служил в общине Канады больше полувека. Он был первым президентом общины Канады, первым президентом судебного органа общины Канады и до смерти служил в качестве заместителя амира общины Канады. В 2010 году он получил возможность совершить хадж. Он был очень добрым, веселым, и его любили люди. Он был очень умным и хорошим советчиком, добродетельным, искренним и преданным человеком. Несмотря на плохое состояние здоровья, он служил общине до последнего вздоха. Он имел тесную связь с халифом и очень любил его. Каждое указание из центра он всегда старался выполнять в полном соответствии. Он был муси, да простит Всевышний Аллах его грехи и будет милосердным к нему. Пусть Всевышний Аллах дарует терпение и стойкость его родственникам и даст им возможность продолжать его благие дела. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر